вкусного всем! Халия или кхалия – так называется одно из самых вкуснейших блюд Грузии. При этом многие причисляют его к еврейской кухне. Говорят, оно родилось где-то в районе Кутаиси. Довольно давно, так как по описаниям его готовили еще как минимум три поколения назад. Если вы знаете больше, прошу оставлять комментарии. Часто его готовили на еврейскую Пасху. Правда без вина, грузинская добавка с вином превращает его просто в фантастически вкусную. Хотя и без вина прекрасно. Все ингредиенты перечислены в конце видео и в описании к нему. Начнем с мяса. Говядина. Около 1 кг. Очистим ее от пленки или плевы, как называют. Нарежем пластинками толщиной около полусантиметра. В халию кладут либо говядину, либо курицу. На мой взгляд, говядина лучше, благодаря структуре мяса она лучше впитывает соус. А нарезка может быть и кубиками, но пластинки опять-таки лучше впитают этот самый наивкуснейший соус. Пересыпем кусочки мяса солью и черным молотым перцем. Перед жаркой пусть немного постоит, а мы пока нарежем лук. Довольно много, соус будет и луковым тоже, грамм 800 нарежем кубиками, размер на ваше усмотрение. Лук будет долго тушиться, но при этом совсем уж не растворится в соусе. 3-4 зубчика чеснока нарежем кубиками. Это, кстати, не обязательная добавка, хотя чеснок и весьма характерен для грузинской кухни. В сковороде нагреем растительное масло, можно было и сливочное, но оно будет не кошерно с точки зрения еврейской традиции. И хорошо нагрев сковороду на большом огне, обжарим пластинки мяса. Задача только обжарить до румяной корочки, не зажаривать и тем более не тушить. Партиями, если жарить все сразу, оно как раз и будет тушиться, выделяя сок. Уберем мясо, добавим лук, туда же. Проведем деглассирование сковороды, когда кусочки мяса, прилипшие к дну, будут участвовать в создании соуса. Лук начнет сразу становиться коричневым, огонь небольшой, ниже среднего, Теперь мы тушим, пока лук не станет мягким. Минут 5. И не возьмет в себя оставшиеся нагоревшие соки мяса. Для качественной деглассировки добавим с пол стакана вина сухого. Я использую красное, но чаще используют белое вино. С ним мясо будет иметь более светло-красный цвет в конце, но с красным приобретет более насыщенные нотки. Вино используют не кислое, грузинское сухое не кислое. Потушим минут 10-15 на малом огне под крышкой. И вот лук стал совсем мягким. Добавим обжаренное мясо. И один из главных ингредиентов – гранатовый сок. Пол-литра, без сахара. Я покупал на рынке, хотя в магазинах он тоже встречается. Раньше добавляли целых гранат, разминая его руками, чтобы выпустил сок. А для такого объема даже два. И домешивая воду в таком случае. Вместо граната в Грузии использовали также сгущенный гранатовый сок. Называется цо. У нас нет цо, а сок тут превосходен. Еще сок заменяют водой и соусом наршараб плюс бальзамический уксус. Мясо покрылось будущим соусом, доведем до кипения и на самом малом огне под крышкой будем тушить 1 час, еле-еле булькая. Через час добавим томатное пюре, ложки 4. Можно конечно пасту, но лучше пюре. Я использую посаду, рецепт есть на нашем канале. Очень удобно, вкус свежих томатов у вас будет всегда под рукой. Столовую ложку уцхо сунели, щепотку острого перца, молотого, а лучше как тут измельченного сухого. И столовую ложку молотого кориандра. К слову, специи эти или другие в этом блюде совершенно не обязательно. Это уже грузинская добавка в еврейское блюдо. Если готовить из курицы, правильно будет добавить соус, отваренный в крутую яйца. Белок яйца отлично впитает соус. Подобную технику я встречал в рецепте к хайпало, ароматные свинины по-тайски. Попробуйте, это очень вкусно, рецепт есть на нашем канале. Добавили соль, если надо воды, чтобы мясо было покрыто соусом и снова тушить один час. Собственно это было и все. Подают к халию как с гарниром, рисом, кукурузной кашей гоми или булгуром, так и с хлебом. По-грузински правильно было бы с шоти лавашом. Слегка кисленькое, слегка сладенькое мясо, разваливающееся от мягкости, с четким вкусом граната и винным послевкусием. Это очень-очень-очень вкусно. Попробуйте приготовить и это блюдо с вами навсегда. А если с белым вином, это еще и очень эффектно. Приятного аппетита, гаамот. А вам спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы.